Ревшая, отдохнувшая. Как все прошло? Круто, прямо очень здорово, классно отдохнула, готова к работе. Расскажи, с чем пришла, Ян. Так, чем пришла? Это все собрать нужно. Так, я пришла сейчас к тому, что со всех вот, знаешь, со всех сторон я вижу какие-то знаки, которые говорят мне, типа Яна, нужно расслабиться, нужно, не подавлять пространство. Но мне это очень сложно дается. Вот эта вся штука, типа, знаешь, ну, да расслабься, все будет окей, нужно типа, оно для меня какое-то попсовое, и есть минуты, когда я прислушиваюсь, даже есть уже какие-то результаты. Но потом опять я как будто спрыгиваю, и вот эта тема там расслабься, поживи для себя и там получи удовольствие, ну там не делай ничего, она для меня какая-то космическая, понимаешь? И я так не умею. Я вот хочу сейчас вот как-то в ту сторону пойти, посмотреть, потому что как-то мозг постоянно кричит: "Аларм, аларм, нам нужно что-то делать, и много всего нужно делать". И это все, знаешь, еще связано с чем? С тем, что вот почему вот эта тема вообще, "расслабься, получай удовольствие и не дави на пространство", почему она актуальна? Потому что, с другой стороны, я понимаю, что от нее зависит моя энергетика, моя подача, вот конкретно, вот внешняя, вот то, что внутреннее, вот не внешнее, а вот внутреннее. Потому что я очень много работаю с разными, своими проекциями, но вот есть что-то, что вот как будто чего-то вот этого не хватает. Мне кажется, это и есть вот это что-то, чего мне не хватает. И это что-то, того, чего мне не хватает, то есть я могу его якобы достичь через вот это расслабление, когда я буду вот прям вот спокойная, уравновешенная, ам, ну, короче, не давить на это пространство. Вот все вот сейчас оно у меня вот в голове, не знаю, насколько понятно, мне тоже пока не очень, ну, как бы все понятно, вот, но как-то так оно. Ян, а скажи, пожалуйста, вот, расслабься, поживи для себя в свое удовольствие, ничего не делай — это все про одно и то же? Да, то есть вот это и есть что-то одно, потому что у меня понимаешь, у меня, еще вот как я еще к этому пришла? Я еще к этому пришла через то, что, я пытаюсь постоянно, так, мне нужен какой-то бизнес, мне нужно вот это открыть, а еще мне вот это нужно, и вот это, и вот сейчас я на те курсы пойду, а сейчас поеду в Китай, там выставка, там нужно мне сейчас какой-то найти мега крутой товар, которого еще нигде нет, его запустить, и, короче, понимаешь, щас, секунду. И вот это все мне нужно. И я, знаешь, на одной из, где я была? Короче, на какой-то одной из практики пришла к тому, что у меня это все вот эти мои достижения и заработок идет через страх. Вот. Через страх закрыть, ну, а вдруг что-то случится? То есть это не столько, сколько вот: "Вау, классно, я этим горю", а столько нужно же что-то делать, а вдруг что-то случится, понимаешь? И поэтому нужно, зарабатывать. Вот, а вдруг что-то случится? Вот там еще эта штука. Мгм. Как интересно, стали говорить про расслабление, и пришел страх. Мгм. Я просто вспомнила, как я вообще, за счет чего я вообще к этому всему пришла. За счет того, что когда я рассматривала уже эту тему, мне кажется, там на ченнелинге на каком-то или где-то я рассматривала, ну, неважно. Ну, вот когда я погрузилась, я поняла, что вот вроде бы очень много-много всего делаю, и чувствую, что, ну, вот давление какое-то чувствуется. И вроде бы то, да, нет, и вот это такое, типа, знаешь, ну, можно и это, а можно и это, а можно и это. И как-то оно вроде бы все меня не особо удовлетворяет, но чувствую постоянно давление, и нет каких-то результатов. И я пришла к тому, что это все из-за того, что я, типа, это делаю через страх, и у меня вот моя личность, которая должна якобы проявляться, вот эта проявленность, ее нет. Потому что эта личность, она постоянно
впахивает, вот. То есть она не на каком-то таком, знаешь, энергии, там, типа, благостной что-то делает, а вот постоянно в суете. Суетиться, суетиться, суетиться. Поэтому я и пришла как будто к этому расслаблению, чтобы нужно расслабиться. Но мне это сложно принять, это расслабление, да, потому что постоянно идут эти мысли: надо делать, надо делать, надо делать, и опять я якобы попадаю в этот круг. Вот. Ян, и смотри, ты сказала, что, расслабление нужно для того, чтобы найти вот эту какую-то недостающую часть, которая, даст ясность, понимание и так далее. Сейчас говоришь про личность. Вот что тогда за эта часть, которую надо найти? А вот это и есть вот эта часть, я ее идентифицирую как, вот как свое проявление, как свое истинное проявление. Это вот, знаешь, это энергия, энергетика, энергия, можно по-разному называть. Вот когда она благостная, это все там нормально, все работает, циркуляция энергии работает, эти чакры открыты, тогда, появляются какие-то возможности, люди тебя чувствуют, ну, потому что по-любому любая какая-то коллаборация, любой бизнес — это что? Это люди, это взаимоотношения. Люди чувствуют определенную энергетику, тогда эти взаимоотношения налаживаются, да. То есть вот этот круг, он налаживается. И я вот, мне кажется, что когда у меня, вот слишком сильное давление, я, во-первых, не вижу каких-то перспектив, которые, возможно, я могла бы видеть, каких-то возможностей, а во-вторых, мне сложно, ну, то есть люди меня тоже не чувствуют, потому что я постоянно нахожусь в какой-то спешке, и моя личность как такова, а, она, ну, то есть, ее не чувствуют люди. То есть люди, ну, не хотят, ну, как, по крайней мере, как мне так кажется, да, все ж к чему стремятся? К какому-то спокойствию, у всех дофига своих там спешек и так дальше. То есть, а если это говорить про какое-то лидерство и то, за кем ты хочешь идти, то есть там хочется все-таки уверенности, спокойствия, тишины. А этого я сейчас не транслирую. Вот, и я транслирую, получается, спешку, все быстро, все успеть любой ценой, и за этим вот оно, мне кажется, все теряется. Вот. А что запускает это сильное давление, спешку? Но мне кажется, вот этот страх, что я делаю что-то, какие-то свои вот эти действия, они мне происходят из страха, что вдруг что-то случится, и мне якобы нужно сейчас работать, там, допустим, там, зарабатывать деньги, что-то открыть, какой-то бизнес, чтобы чтобы предотвратить в будущем там какую-то ситуацию, если со мной там что-то там случится, допустим, вот. То есть из страха получается. А как сейчас себя чувствуешь, Ян? Ты знаешь, я чувствую, что у меня поднялась энергия, я опять начала быстро разговаривать, как-то оно все поднялось, очень всего много, захотелось всем поделиться и, скажем так, расставить это по полочкам и у себя в голове, потому что дофига информации, и я понимаю, что оно мне там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть. И даже когда я сейчас это все тебе рассказывала, всем этим делилась, мне самой было сложно как-то это все как-то сложить воедино, понять, что там где-то ядро, где-то корень, что там происходит. Вот. Но корень — это личность, которая, по сути, проявление личности. Вот. Мне кажется, что вот от этого все зависит. То, какой ты, люди тебя чувствуют, пространство тебя чувствует, и, соответственно, ты это и получаешь. А когда ты давишь, никто тебя не чувствует. Ни пространство, ни люди, и нифига у тебя не получается. Вот. Предложу просто, откликнется, откликнется, нет, нет. Ага. Если просто убрать вообще сейчас всех людей за скобки, что они там чувствуют, как они Мгм. чувствуют, и только про тебя. Тебе самой вообще как? Ты знаешь, двойственные такие чувства, потому что, с одной стороны, я человек действий, и как бы мне нравится быть вовлеченной в какие-то процессы, проекты. Но, с другой стороны, я понимаю, что очень часто эта вовлеченность заканчивается ничем. Вот, то есть нет каких-то определенных результатов этой всей вовлеченности. И потом получается выгорание, и как-то и это все доходит, какой-то такой, знаешь,
крайности, когда, мне уже на физическом уровне стрёмно, и когда я себя, ам, погружаю в тысячу каких-то непонятных процессов. М, ну и вот этот кайф жизни, что, для чего, почему, он и теряется. Вот там какие-то непонятные процессы, которых потом слишком много, а толку и результата никакого. И плюс, мне самой от этого уже потом бывают моменты стрёмно, ну, на физическом уровне. Там, допустим, там я перестала заниматься йогой, медитациями, вот какими-то такими нюансами, ну, потому что у меня, физически не хватает на это времени. Хотя эти вещи, они, для меня очень продвигающие. Вот как-то так. Мгм. Прям у меня 100-500 вопросов. Можно я сейчас выложу основные, ты скажешь, какой из них будет наиболее продвигающий? Э, Смотри, во-первых, услышала историю про то, что ты запускаешь сама себе огромное количество дел, которое выбивает тебя из состояния, спокойствия, баланса и так далее. И когда вот все начинается, расфокус, страх, и условно это стратегия, которую ты сама себе делаешь. Первый момент. Второй момент. Сейчас, когда ты стала об этом говорить, вообще энергия поменялась. Вот прямо совсем стало, что-то происходит другое. И, был еще третий вопрос, который я забыла, поэтому вот расскажи мне вообще, что меняется сейчас к этой минуте сессии? Потому что у тебя даже выражение лица меняется, Ян. Я вот тоже сейчас об этом задумалась как раз, что вот что-то изменилось, и я прочувствовала как будто, какую-то остановку, что ли. Вот знаешь, когда ты бежишь, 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 и тут такой хоп, стоп. И вот сейчас тоже что-то такое, типа, выпалила, а сейчас типа остановилась. Вот как раз этот вопрос, да, что там, если там не люди, это все, типа, что ты чувствуешь, да, ты вот это Мгм. спросила Да, меня. если их просто убрать за скобки. А что это за точка? Где ты сейчас остановилась, Ян? Я сейчас остановилась. Слушай, куда-то погрузилась, пока не могу понять, куда, потому что сейчас какая-то тишина, пустота просто наступила, ничего нет. Очень интересное состояние. М, Мгм. понятно, понятно. Разум пытается что-то сказать, но нифига у него не получается. А тело что? Ну, сказал, вообще, ему пофиг. Он пошел спать. Такой, типа, да идите вы уже, меня задолбали, короче, вот. Ну все. О, да, интересный поворот событий. Ну, это когда я фокус сместила даже с того, чтобы там что, кто, люди, общество, дела, я, как мне это все. Окей, как мне это все. Я понимаю, что и мне это все не особо подходит, потому что мне хочется, чтобы было по-другому. Мне хочется, чтобы было по-другому, но, я, наверное, сама и не верю в то, что может быть по-другому, понимаешь? Потому что как-то мой мозг настроен на то, что, типа, нужно тяжело работать, чтобы там чего-то, к чему-то прийти, достичь чего-то, т-т-т-т-т. Вот. И, ну, какое-то мое естество понимает, что есть еще какая-то, ну, не то что лазейка, чтобы уйти от того, чтобы тяжело работать, да, но как-то хочется, чтобы оно было по-другому, типа. Но вот как будто вот сопротивление идет у меня какое-то. Видимо, есть какое-то убеждение, что это должно быть вот так, вот так, вот так. Тут говорят: "Не дави, не сдавливай". Ну, типа, я сама чувствую, что, типа, ну, расслабься, не сдавливай пространство. Появится очень много вариантов, когда ты будешь открыта, но как будто я боюсь чего-то не сделать. Вот если я расслаблюсь, сейчас ничего не буду там, допустим, да, как-то что-то новое попробую, того, чего я не делала, мне кажется, что как будто,
я потеряю время, что ли. Вот. И ты говоришь: "Кажется, как будто". Что чувствуешь сейчас, когда это произносишь? Ну, чувствую, что туда, что вот оно туда идет, что туда. Знаешь, как 2, ну, как 2, 2, как 2 какие-то грани. С одной стороны, вот это нужно сделать, но с другой стороны, страшно же, что, как это я щас по той стратегии идти, и чё мы время потеряем? Стрёмно, надо фигачить. Боюсь довериться. Вот, видимо, вот есть какое-то понимание, что надо попробовать что-то по-другому, потому что та стратегия, по которой я сейчас иду, это фигачить, я понимаю, что какая-то она не, ну, она не особо, рабочая, что где-то там есть что-то, что, ну, типа, м. А доверия нет кому, чему? А доверия нет, тому, что, наверное, до конца не могу этого принять, какого-то другого, типа мышления, поведения, что вот есть по-другому. Это вот что-то, знаешь, связано на уровне, это на уровне мышления, вот. Это на уровне мышления. Как будто переход какой-то на другой уровень, потому что вот на этом уровне мышления, типа, оно знакомо, все окей, а чтобы перейти на другой, нужно делать что-то другое. Как будто там страшно делать что-то другое. Не как будто, страшно делать что-то другое. Вот. И знаешь, и так получается, что я сделаю там какой-то шажочек вот туда, и даже иногда увижу уже результат, и все, и сразу же опять старая стратегия. Так, нужно быстро вот сразу же включается старая стратегия, понимаешь? Мгм. А что запускает старую стратегию? А что запускает старую стратегию? Что запускает старую стратегию? Ну, вот этот страх. Страх чего-то не успеть. Вот сейчас есть возможность там, допустим, что то делать, и если я сейчас там не подожму все максимально свои ресурсы, силы, что то не сделаю, вдруг что-то в будущем случится, типа, и ты потом будешь об этом жалеть. Вот. Вот как-то так. Смотри, я правильно услышала, что делаешь какое-то новое действие, получаешь результат, и в этот момент появляется страх, что можно что-то не успеть и так далее, и так далее. Но ты же Мгм. уже сделала по-новому, ты уже получила результат. Вот у меня не складывается картинка, прошу помощи. Да, вот смотри, допустим, а-ля расслабление, да, я взяла какой-то момент, какой-то день, все расслабилась. Окей. И сразу же в этот день ко мне, начала поступать новая информация. Вот просто я решила там, допустим, не заниматься делами, не тем. Думаю, ну вот сейчас посижу и там, допустим, просто с кем-то там ни о чем, ни о чем поговорю. Вот, чего, собственно говоря, что мне не свойственно, потому что у меня очень много дел, которые всегда нужно решать, и я не люблю ни о чем. И тут я поговорила ни о чем, и получила столько много информации, понимаешь, что вот это можно, а там и это, и ко мне столько идей новых пришло, и я, чтобы там, ну, как бы все-таки продолжать на этой своей волне ни о чем, у меня все сразу же зажглась лампочка, такая, блин, да, вот это там, вот это строится, а вот если там это строится, там сейчас будет 400 новых домов, блин, это ж такая классная информация, через год там будет 400 домов, а там нет никакой инфраструктуры, это же, ну, можно там что-то новое, какую-то там кофейню открыть. Все, и у меня такая: "Так, куда бежать? Нужно подумать, как". Ну вот все, и понимаешь, и запускается опять
вот эта штука, и вместо того, чтобы вот как-то все-таки еще продлиться там хотя бы на денек, понимаешь, и у меня уже как бы лампочка загорелась, я об этом. Вот. И результат, в принципе, видишь, он сразу же был. Только я вроде расслабилась, попустила пространство, перестала думать о чем-то там, что, как делать, создавать. И тут оно само ко мне пришло. Вот. Но мне кажется, что я не дала ему раскрыться до конца, потому что я сразу же так, иди сюда, взяла его, знаешь, и вот так давай душить. Вот. Э, вот скажу, как для меня Яна оно звучит. Да, да. Как если бы, смотри, ты сказала про переход на другой уровень, что есть убеждения, паттерны и так далее, и что появляется страх. И то, что ты сейчас рассказываешь про то, как ты хотела бы действовать из расслабления, то правильно понимаю, что таким образом ты сама себя тормозишь от роста, от Ну, масштаба, от этого нового уровня? получается, да. Ты знаешь, получается, что я сама себя торможу. То есть получается, что как будто я пытаюсь постоянно вот просто зацепиться за что-то, вот за какие-то вот мелочи, а чтобы увидеть этот масштаб, мне нужно отпустить эти все мелочи, и я смогу увидеть этот масштаб. А я сейчас, вот знаешь, как какой-то такой, типа, я даже не знаю, как описать, что-то метафора, вот, не знаю, вот все подряд как будто набираю, и вот это, и вот это, и вот это, и вот туда пошла энергия, и туда, вот все мне нужно. Один день вот я туда пошла, другой день еще туда пошла, еще куда-то пошла, понимаешь? И вот как будто эта энергия, она постоянно распыляется на миллион каких-то, миллион дел. Возможно, не знаю, не то, что возможностей, на миллион каких-то идей пусть будет. И она распыляется. И я там и в этом проекте, и в этом, и в этом, и в этом, и в этом, потому что не хочется же ничего терять, это же все нужно мне. Вот. И как будто вот, чтобы пойти к этому масштабу, это все нужно отпустить. Вот. Фух. И ты выдыхаешь, сейчас так эмоционально, прям убедительно говорила. Голова заболела. Ой. Да. Если без страха, без расфокуса, без ограничений, убеждений, паттернов, то как? Короче, мне нужно прислушаться к себе, а чтобы прислушаться к себе, мне нужно замедлиться. И не нужно распыляться вообще на все любое, что там движется. Вот. Потому что сейчас я подбираю, ну, вот все, пытаюсь собрать, что нужно, что не нужно. А мне нужно сфокусироваться. А для того, чтобы сфокусироваться, нужно замедлиться. Потому что иначе, когда там я на машине 200 гоню, я не могу сфокусироваться. То есть мне же все размыто по бокам. Ты быстро едешь, у тебя все по бокам размыто, ты ничего не видишь. Вот. Яна, а Я как сейчас поняла, что это именно то, что тебе нужно? Ой, так интересно. А еще какое-то интересное такое ощущение здесь появилось. Вот очень интересное ощущение такое. Я даже не знаю, как его описать, но такое оно прикольное. Интересное ощущение где-то здесь. Уровень груди. Такое приятное, типа как в предвкушении, знаешь. Вот когда тебе говорят, что там ты скоро куда-то поедешь, и ты такая: "О!" Ну, вот такое предвкушение, знаешь, такое легкое, что то появляется. Вот сейчас тоже оно появилось, я чувствую. Интересно. Это сейчас пазл собрался, и после того, как я поняла, что я начинаю распыляться на очень много всего, на вот все подбираю. И я поняла, что у меня энергия уходит везде. Ну вот, она как будто начинает разделяться, там 1%, там 5%, там 3%, и как бы с этого толка вообще никакого, когда идет это распыление. То есть нет доверия себе, нет доверия пространству,
начинается суета, спешка, разделяется энергия, и какие-то мои действия, они идут, то есть я что-то совершаю не просто потому, что мне очень там и хочется, да, или там интересно, неинтересно, а потому что мне и страшно, а вдруг, ну, то есть там очень много страх тоже присутствует. Ну вот, и вот, ты знаешь, вот эта тема реально, почему-то у меня сейчас идут отношения. Знаешь, ты встречаешь какого-то мужчину, вот, допустим, да, и, ну, вроде бы он, типа, и неплохой, ну, и тебе там уже так нормально за 30, и ты думаешь, ну как бы why not? Хотя ты особо ни к чему ему, ну, типа, никаких чувств нет, да, и ты такой, ну, типа, ну, ладно, why not, уже мне там нужно и это, и, типа, ты подбираешь, а потом, блин, что? Потом через какое-то время понимаешь, зачем он мне вообще был нужен. То есть, вот знаешь, когда ты там, типа, себя не ценишь, и тогда это соглашение на что-то меньшее. Вот. Получается, что я тоже сейчас как будто соглашаюсь на что-то меньшее. Тем самым, что начинаю вовлекаться в миллионы процессов. Вот. Туда. А мне нужно, вот когда появится доверие к себе и вот эта важность, ценность, тогда я не буду распыляться на все, что мне не нужно, не буду на этом фокусироваться, чтобы просто взять, вот, чтобы. И тогда я смогу направить энергию в какое-то одно русло, то, что действительно будет мне отзываться. Вот. Как-то так. А когда оно появится, Ян? Пока вообще не знаю. А как с ним сейчас? Ты знаешь, я вот, мне кажется, сейчас, как с ним сейчас? Может, оно и есть уже. Просто я его не вижу, потому что у меня в башке столько мыслей и каких-то действий, которые нужно совершить, и всего вот этого много. И я даже, может, оно и есть, может, я его еще не нашла, я пока не знаю, может, оно уже есть. Но я его не вижу, потому что очень много вот, очень все, очень много всего. Вот. Хотела сказать мусора, но потом передумала, хотела найти другое слово, но не нашла. Короче, все прям очень запылено, ну, там непонятно что. Вот, видимо, и для этого, чтобы мне как-то отделить это все, какая-то нужна генеральная уборка, а генеральная уборка является тому, что мне нужно, ам, какое-то время вот замедлиться, дать себе это пространство, и тогда я смогу увидеть, что там на самом деле у меня происходит, потому что я сейчас просто не вижу. Там очень много всего. И тогда получается, что это как раз про то расслабление и, то, что ты говорила про выбирать саму себя, делать, для самой себя в начале. Да, да, вот это туда. То есть, чтобы прислушаться и понять, что там, то есть нужно наладить вот эту связь с собой. То есть пока очень много всего и как-то вот, то есть связь, она нарушилась, видимо, ну не видимо, она нарушилась, потому что там просто свалка какая-то. В свалке сложно найти даже бриллиант, сама понимаешь, и куча мусора. И вот сейчас, чтобы этот увидеть, мне нужно наладить эту связь. А чтобы ее наладить, нужно какое-то не знаю, это же медитация, это же какое-то время. Окей, а что мне сейчас нравится? Прочувствовать, куда мне хочется, чего мне искренне хочется. И для того, чтобы это все прочувствовать, мне нужно какое-то время, чтобы эта связь, она возобновилась. А, так, вообще тогда запуталась. Смотри, а как тогда Мгм. сейчас, если ты говоришь, что сейчас этой связи нет, этого доверия нет?
как тогда сейчас говоришь о том, что тебе нужно, о том, что тебе важно? Как сейчас ты смогла почувствовать вот это ощущение, которое ты показала в груди, как предвкушение Мгм. э, какого-то праздника, ожидание чего-то? Если связи нет, тогда это что? Ну, видишь, она же ж, получается, и налаживается, когда я погружаюсь. То есть сейчас во время сессии я смогла погрузиться куда-то вот туда, в подсознательное. Сначала я ж тоже начала тебе вот это Мгм. все, а вот это. И вроде бы куча всяких вариантов, а там страха, там нужно побыть собой, а там еще что-то. Но оно было как бы все вот опять-таки вот этот мусор, и я ну, как бы не могла понять, а что, куда, где, куда, зачем. Вроде бы есть там понимание, нужно быть собой и для себя, но на деле это не получается, потому что как-то не до конца есть это понимание, для чего и какая-то вера, да. А когда я сейчас все-таки выделила это время для себя, я это все разобрала, и я смогла увидеть истину. То есть, когда оно все разложилось, то есть получается, что мы сейчас на протяжении сессии вот это все разложили по полочкам, вот, порядок навели. И тогда оно сложилось, тогда я смогла это увидеть, прочувствовать. Ну, нам вот час, ну, сколько там, полчаса, да, понадобилось, чтобы это все сложить. Ну вот, то есть, в принципе, насколько я понимаю, вот мне то же самое нужно делать, чтобы понять, только на протяжении вот этого отрезка времени сейчас. Я имею в виду там месяца, 2, не знаю. Вот. Мгм. Ян, подсвечу момент. Смотри, чуть раньше вот были люди, которых мы убрали временно, а, но ведь при этом я же тоже люди, и я же тоже здесь сейчас была, и у нас было и поле, и все, что хочешь, и тем не менее ты это сделала сейчас, несмотря на то, что ты не одна, а с людьми, Мгм. и ты это сделала прямо в режиме реального времени, в Онлайн. присутствии людей, онлайн. То есть как если бы люди вернулись в кадр и никак тебе при Мгм. этом не помешали. Да, ты знаешь, там история с тем, что они не то, что там они мешают, а, просто мне кажется, что я не всегда могу наладить какую-то связь с кем-то, вот не то, что там наладить, не наладить, а вот до конца, видимо, раскрыться при выстраивании каких-то любых взаимоотношений, там, пусть это будет бизнес, пусть это там дружеские отношения, да, из-за того, что вот у меня в голове этот беспредел происходит. Вот. Я вот об этом, что вот сложно а, и о том, что люди могут меня как-то по-другому воспринимать и считывать вот мою энергетику. Я об этом. Нежели ну, потому что, да, потому что я сейчас это транслирую. Вот. То есть когда вот у меня в голове вот какая вот такая каша, типа я ее транслирую, и, соответственно, люди это считывают. И как бы я имела в виду, что когда я выстраиваю какие-то там, допустим, чтобы там выстраивать какие-то взаимоотношения, там, пусть это, там, не знаю, коучинговую практику или те же соцсети и так дальше, то есть люди все это считывают, и они считывают то, что, то, что я транслирую, а я транслирую вот то, что у меня вот эта штука в башке. Вот. Поэтому мне хотелось, чтобы люди считывали другую Яну. Вот. Тогда мне будет и попроще выстраивать взаимоотношения с этими людьми на таком уровне, на котором бы мне хотелось. Вот. А как узнаешь, что люди считывают? Как узнаю? Ну, в первую очередь, это, конечно, касается... Я сама это чувствую. То есть иногда, когда я с кем-то общаюсь, то есть я ловлю себя вот в какие-то моменты, ам,
то, что я транслирую, как бы на самом-то деле не то, чтобы мне хотелось, да, то, что я там каких-то своих мыслях, то, что я, м, то есть я не вижу человека. Вот, я не концентрируюсь на этом человеке. То есть вот как-то вот, ну, есть у меня моменты, когда я ловлю себя на этом, вот. Ну и, конечно, соцсети. Соцсети для меня это тоже был такой показатель, когда я понимала, что у меня нет связи с аудиторией, потому что не было какой-то отдачи от людей, вот не чувствовалось этого всего, да. И в коучинге тоже очень часто бывают моменты, когда, ну, по сути, ну, мы же не коучинг, ну, в большинстве случаев, да, люди идут не на сам коучинг, а на человека, потому что этим инструментом владеют многие, и многие владеют хорошо, но ам, там может быть два каких-то классных специалиста, там, допустим, тех же МСС, но ты пойдешь только вот к этому, а не вот к этому. Вот, потому что конкретно вот этот транслирует что-то там. И это не то, что кто-то лучше, кто-то хуже, а потому что он транслирует. Вот. Это об этом. И вот это вот то, что он транслирует он, и люди на него идут. Я понимаю, что типа как-то у меня не получается это транслировать. Потому что где-то вот что-то у меня, вот мои какие-то штуки, они закрыты, и я не могу транслировать. Вот. Яна, смотри, вот сейчас так много всего проговорили и про страхи, и про расфокус, и про разные стратегии, как ты хочешь. Вот что сейчас меняется? Меняется. Слушай, ну я прочувствовала, что я замедлилась. Это прям очень видно. Да. И я начала осознавать, вот зачем мне реально нужно вот это погружение, это замедление. И я не воспринимаю его как, ну, то есть что-то такие, ну, то есть как что-то противоположное движению, потому что раньше для меня вот типа замедление это противоположность, а сейчас они как будто совместились. Вот знаешь, как это жизнь, типа, и смерть. То есть смерть — это не противоположно жизни, это часть жизни. И вот сейчас тоже вот это замедление — это часть. Вот. Это не то, что там, не знаю, ты бежишь гонку какую-то там, и всё, и ты замедлилась, и как бы проиграла. Нет, то есть тут спешить же некуда. Это часть этой гонки, допустим. Вот что мне важно было осознать. А что меняется, когда появляется это осознание, когда они объединяются? И я сама могу выбирать вот эту скорость. Вот когда нужно, я могу замедлиться, когда нужно, я могу ускориться, потому что раньше я себе не разрешала замедляться. То есть для меня там замедление это равно проигрыш. В каком смысле я теряю время и так дальше. А сейчас, когда они одно и то же, ну, то есть я не буду тратить энергию и думать, блин, ну все, я замедлилась. И причем у меня замедления уже происходили в те моменты, когда началось какое-то выгорание. То есть когда все уже, типа, организм не может, говорить: "Да пошла ты, мы уже там на последних ресурсах работаем, мы больше не можем". М, я не буду это равно тому, что я не буду доводить свой организм. Щас, секунду. Мгм. Очень интересно наблюдать, как оно сейчас в теле происходит. Потому что в теле оно тоже вот как будто, знаешь, начинает все так замедляться, и очень интересно наблюдать за этими процессами. Ну ладно. Короче, не буду доводить свой организм, не буду вообще доводить себя.
Я сейчас какие-то мысли, слушай, прям вылетели из головы, не знаю, как будто какая-то перезагрузка идет. Мгм. Очень интересно. Ян, а когда вот этот идет этот процесс, что там с доверием к себе, про который ты говорила? Так, еще раз, когда пройдет этот Нет-нет-нет, когда процесс? идет, вот сейчас, когда идет, А, объединение движения и расслабление, ты говоришь, что это одно, и ты говоришь, что идут ощущения изменения, в теле. Как там с доверием к себе? знаешь, приходит такой ответ, что оно как будто само собой понятное. Вот и сейчас я вот прям, щас я недавно слушала тоже лекцию по йоге, и там мне очень понравилось, как они рассказывали конкретно про энергию. Я уже-то говорила об этом и про чакры. То есть многие люди говорят, что вот у меня нет энергии, мне нужна энергия. А они там рассказывали, что энергия, она есть всегда, мы с ней рождаемся. Только единственное, что бывает, что мы как-то, какая-то там из чакр заблокирована, то есть и мы просто блокируем а, вот цикл этой энергии, она постоянно вот так вот идет по-любому, то есть она вверх, вниз. Если просто где-то какой-то блок стоит, ну, типа, соответственно, она не может туда пройти, а энергия-то сама собой есть типа, у всех. И вот, знаешь, вот это доверие тоже, мне почему-то сейчас такая аналогия пришла, что доверие, оно тут есть всегда, оно просто оно где-то чем-то заблокировано, и если убрать эти блоки, то оно как будто просто восстанавливается. И вот сейчас оно тоже сейчас как-то прочувствовалось, что оно есть, и оно, как сказать, безусловно. Вот, знаешь, как там бьет сердце, и все на безусловных рефлексах, мы же этого не контролируем, и здесь тоже, типа, оно есть. Какой-то такой ответ пришел, интересно. Как сейчас по ощущениям? Вот что-то нужно еще проговорить, можем заканчивать. Вот что где сейчас ты? Что это за точка? Ну хорошо, что мне нужно? Сейчас, секунду. Мне нужно как-то отслеживать сейчас. Мне нужно понять, как я буду дальше с этим всем, ну, чтобы не сорваться. Как я буду понимать, что я иду своей дорогой и не сошла с верного пути. Как я буду понимать-то? Просто вот этот старый паттерн поведения, он настолько встроен в меня, типа надо, вот надо. И мне кажется, что я могу сорваться. Что будет мне помогать не срываться? Блин, я не знаю. Хм, что же мне может помочь? Короче, мне надо сейчас делать только те вещи, которые мне очень нравятся. Вот, и вообще больше ничего не делать. Вот просто выбрать несколько направлений, что вот от чего я кайфую, мне нравится, и приділять этому внимание. И и все. Вот сделать себе прям список. Сегодня себе сделать список, что я хочу делать. Ну, вот искреннее желание, да, мне там, допустим, нравится, я хочу проводить сессии, хочу ее провести, потому что мне искренне нравится, там, я хочу пойти на рисование, потому что мне искренне это нравится, и я там, допустим, хочу еще что-то там, мне надо подумать, потому что мне это искренне нравится, все. А все остальные какие-то там, типа, мега-идеи, проекты и все остальное, типа, а, отодвинуть, вот.
отодвинуть на задний план на какое-то время. Ну, по крайней мере, до нашей следующей встречи. А там посмотреть, порефлексировать. Вот что изменилось за это время? Вот окей, вот мы там 2 недели не будем, ну, как я как клиент, 2 недели не будем видеться, я попробую что-то новое. И вот это будет что-то новое. И потом отрефлексировать, как это что-то новое, что поменялось за это время. Вот так, Мгм. да. Хочу подсветить, Ян, какой ты вообще прошла огромный путь с начала сессии, и как много ты сделала, и как ты зашла с тем, что расслабление, что нужно найти недостающую часть, и что это часть твоей личности, и потом тут же вышел и страх, и недоверие к себе, и как раз, и ты пересобралась потом. И никакие паттерны тебе не помешали, ну, как я увидела, не помешали тебе прийти в эту точку соединения, движения и расслабления. И ты это прожила в режиме реального времени, ты это сделала, и это было прямо, очень круто. И, Да, да, я поправь согласна. меня, если я ошибаюсь. Вот для меня это про то, что ты умеешь это делать без, всяких паттернов, без всего, потому что это то, что ты сделала сейчас. Да, я согласна. Видишь, просто я, наверное, не осознаю еще вот этого всего до конца, потому что, конечно, изменения, они есть и благодаря сессиям, благодаря коучингу, вот, ну, как бы, конечно, оно все происходит. И единственное, видишь, это и про осознанность, вот когда ты это осознаешь, что с тобой происходит. То есть, может, какие-то даже изменения, может, они уже произошли, я даже не осознаю то, что они произошли. Да, но путь это был сумасшедший. Эти 45, вот 48, сколько там минут. Я прям чувствую, я устала. У меня там уже на всех уровнях прошла работа и тело, и ум, и эмоции, и чувства, и мысли. Это было прям спасибо, Аня, это было что-то вообще невероятное. Я сама просто в шоке. Как оно все сложилось, это классно. Потому что, да, сначала я зашла, было очень много всяких каких-то кусочков. Я не поняла, что с этими кусочками делать. Вроде бы все кусочки классные, прикольные, но я не понимаю, но отклика, истинного отклика не было на эти кусочки. То есть мозг-то понимал, что нужно вот это, типа, но вот где-то вот тело, мысль, не знаю, даже где-то какие-то ну, короче, не было истинного отклика. А сейчас он появился. Я когда поняла, что как работает, вот оно всё запустилось. Фух, что устала. Можем заканчивать, Ян. Да, спасибо, Ань, большое. Прям была очень рада тебя видеть. Спасибо, Абсолютно благодарю. взаимно. Тебе большое спасибо. До скорейшей встречи. Да, до четверга. Пока-пока. Пока-пока.